Всем здравствуйте, компания Прогресс Авто снова с вами. И сейчас на обзоре у нас мини-трактор Subaru D23F. Трактор, как всегда, только-только прибыл с японского аукциона. Трактор без пробега по России. Это мы видим, мы на нем точнее даже видим остатки таможенных надписей. Вот, и давайте немножко поподробнее пройдемся по данному трактору. Трактор у нас имеет фрезу на 155 сантиметров. Фреза оборудована рамой с колесиками. Вот. И давайте посмотрим на состояние ножей. Ножи имеют износ, но в принципе состояние еще довольно-таки хорошее. Они еще вспашут, так сказать, не 1 гектар. Поэтому, учитывая то, что ножи родные японские, о состоянии этих ножей беспокоиться не стоит. Фреза у нас на трехточечном креплении, также имеется фаркоп. Соответственно, фрезу можно снять и повешать любое другое навесное оборудование, будь то плуг, картофель-копалка или все, что вашей душе угодно, даже тележку. Пройдемся по колесам. То есть колеса — это важная составляющая трактора. Есть минимальные трещинки, которые вообще ни на что не влияют. Учитывая, до чего дошла видеотехника сейчас, вживую они выглядят даже не так страшно, как выглядят на камеру. Здесь у нас есть место для грунтозацепов, соответственно, грунтозацепы можно придумать и установить. По передним колесам картина в принципе та же, ничего не поменялось. Как и по задним, есть небольшие некритичные трещинки. Задние колеса тоже в хорошем состоянии. Так, мой любимый тест на гидроусилитель руля. Берем один палец и вращаем руль. Руль отлично вращается, значит гидроусилитель руля здесь есть, что существенно облегчает работу на данном тракторе. Включение, отключение полного привода и также пониженные повышенные передачи имеются здесь. Трактор, кстати, у нас на реверсе. Соответственно, все передачи можно строить как вперед, так и назад. По отбору мощности у нас тоже 4-скоростной. Что же у нас по другой стороне? По другой стороне у нас идет управление фрезой, опускание, поднимание фрезы, соответственно, кулиса коробки передач 4 скорости, которые, я напоминаю, можно использовать вперед и назад. Ручной газ, сдвоенный тормоз, ручной газ. И давайте разбираться, что здесь у нас. Ага. Здесь у нас вот такая вот вариация гидроправила, то есть скорость опускания, поднимания фрезы, подключение быстрого разворота и блокировка заднего дифференциала. Ну, поднимемся в салон. Мне всегда, кстати, нравилась приборная панель у тракторов Subaru. Посмотрим на наработку. Наработка составляет 870 моточасов. Послушаем двигатель. Двигатель работает ровно. Тоже по двигателю никаких нареканий не возникает. Вот такой вот трактор прибыл к нам в компанию Прогресс Авто. Вы можете стать его счастливым обладателем и буквально включив переднюю передачу, уехать на нем в закат. Это компания Прогресс Авто. Всем пока!